Нет, дрифтит хорошо. Там пацан на этой офигел, наверное. 3 машины дрифтуют. Да, -1. Флориан, ты что там, а? Да, в общем, Ты опять поэтому задел? да не, нормально все. Вот на скорости 150 уже вообще кайф. Реклама. Выгулить новое платье. Отметить праздник, Зажечь с подружками. попеть в караоке. Мечтали? Вперед к мечтам. Шишес-бар. Пушкинская и Новая. Если б смог, и я пошел